печати, исходящей же обрет уши Киринеи именем Симона, и сему задеша понести крест его, и пришедшись на место нарицаемой Голгофы, и же исказаемой крайнего места, даши ему пить оцет с желчью смешан, и вкус не хотящий пить, распенши же его, разделишь ризы его, верши жребия, сидящий в стрижаху его ту, и возложишь вверху главы его вину, ему написано «Сей Иисус, царь иудейский». Тогда распяши с ним два разбойника, единого одесную и единого ошую, мимоходящий же хуляху его и покивающий главами своими глаголючи, разоряй церковь, и три дни созидай, спасися сам, аще сын еси Божий, сниди с креста, тот держи архиерей, ругашися с книжники, старцы, фарисеи, глаголюху, иные спаси себе или не можешь спасти, аще царь Израилев есть, да снидет ныне со креста и веруем него, упова на Бога, да избавит ныне его, аще хочет ему речеву, яко Божий есть сын. Тогда же разбойник распятый с ним понашастый ему, от шестого же часа тьма быть по всей земле, до часа девятого, и от девятом же часе возопи Иисус глазом видим глаголе, или масса во хвани, и жизнь, Боже мой, вскую меня оставил Иси, нет и же, жет устоях, услышавши глаголющую, яко или углашает, я выйти к единовитни, и прием губу, и исполн животство, вон зей его на трость, напояша его, прочий же глаголухю, остави да видим, яко приедет Илия, спасти его. Иисус же почил и запил глаз. Избранными твоими надежде воскресения умершего человека любви.
Отче, прилежно молимся, согласен хваления. Упой, Господи, душу слушаго раба Твоего. Небесном царстве Твоего избранного раба, светло радуйтесь, по земле приставшегося с подобия человека, любче презирая к благоутробен душевное согрешение. Слушай, Сына и Святого Духу. И мне, яко трава житейская слава в купе прозябе, а бежи, да Господи во гробе снет, где зрак и доброта тама, тем вот пощади, Господи, раба Твоего, як благоутробен. И ныне присно и во веки веков. Аминь. И любовь успеваем Тебя, Дева, Пречистая Мати, Мати Божия, яко неусыпаемая, и маши молитвы Твоего, капристно от прегрешений, избави ныне и суда смертного нас. И прочее безмолвствует глаголы те часы. Аллилуйя!